С вами Ирина Макова и Арсен Кротов, мой друг. Привет. Итак, сегодня мы поговорим о молниях. От, ну и еще грозе, вулканах, дождей и, против, ну, и прочих. И да. Ладно, молния. Что это такое и откуда она берется? Как узнал? Молния происходит во время грозы. Вот угу. откуда берется молния. Узнайте, конечно, в следующем видео. Ладно. Молния... Ну может, в три. А, да, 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 ну, молния. Может она состоит? Молния. Что есть молния из себя? видим ли мы молнию на самом деле как объект, находящийся в реальном мире? Или молния просто то, что образуется у нас в глазу из-за электроразных потоков и прочего? он не создается и вправду из раздельных частичек воды? Как это появляется? Кстати, еще мы поговорим об ураганах. Это. Ну, как это у нас сегодня было, скорее всего, да? Ну, сегодня вот, например, я вижу... У нас гроза была! Да да да, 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 да. О, прям страшно так было! Ну да, это есть. сейчас, сейчас, сейчас. Это вторая часть? Да. Нет! Это продолжение? Да. Ладно, простите, что остановились, была одна маленькая проблемка. Ну это здесь милиция. Ну, да, заминка. Да. Это типа будет заминка, не будем обращать на это внимание и продолжим нас Вот я вам сейчас расскажу. А, вот у нас сегодня и вчера ночью была гроза, блин. Да. Я это даже страшно. помню, такую длинную видео очень да, сильный гром. Да, да, да. да. И вот когда, э, ну сегодня, вот мы вышли на улицу с Артемом Кротомом и каки каким каким-то Мишем. ну не, я не знаю его фамилию. Вот и э, потом дождь начался, гроза и мы быстро спрятались э, за мой под ну нам да потом Туда. Мы сюда потом пошли домой э, потом да мы вот и нет нормально. подожди э, вот когда мы там стояли там собака еще стояла бэби вот, и прям так сверкало, и мы быстро сбежали, Ты не поверишь. что было, когда мы стояли в этом подъезде. Тут такая длинная молния была, очень длинная. Mm -hmm. Чуть ли не до верхушки деревьев. О, господи. И мне интересно очень, куда эта молния ударила. Мне тут, ну, мне, интерес, да. мне интересно. интересно. Да, так, ладно, молнии. Может, Я... гроза, а? Подожди. Молнии. происходят во время грозы. Да. А гроза это дождь и молния вместе. Ну еще гром. Да. Вот у нас, вот, давайте я вам сейчас лужи покажу, да, какие у нас. Лужи, давай. давай. Вот такая, смотрите, какая лужа у нас здесь, огроменная. Но я не в этом подъезде живу, а в том. Вот. Ладно. Мы в нашу студию. Так, ладно. Итак, дождь, гроза, дождь, плюс молния, плюс гром, равно гроза. А дождь? Я не сказал дождь. Что-то я не слышал. Ну ладно, посмотрим. Так. Теперь о чем? Гром. Да, гром. Вот Может гроза ли? теперь? Да подожди ты. Твоей грозой. Я сейчас обо всем расскажу. Ладно, давай, рассказывай. Гром. Так. Гром происходит вместе с молнией. Угу. Гром происходит вместе с молнией. Угу. Но имеет ли он какое-то причастие к молнии? Как молния издает этот звук? Не Вы спросите много. нас. Ну, мы посмотрим что-нибудь. Ну, ладно, перейдем, пожалуй, от грозы и прочего ураган. Ураган? У нас, скорее всего, был ураган сегодня. Ураган я не помню сегодня. Ну, может, когда-нибудь был. Но это москвич у нас. будет если э, так кто-нибудь если кто-нибудь из вас смотрел видео точнее не видела это даже не наша на канале нашем географии эвакуации земли то вы примерно понимаете о чем сейчас буду говорить ураган что из опасного выброса метана который может произойти и правда повысится вот это содержание воздуха и начнутся ураганы грозы ага. И против всего, как мы будем выживать в этом ужасе, если каждый день будут падать осколки града, вот размером с гигантский булыжник? Ага. как мы к этому привыкнем, если это, конечно, произойдет? Если произойдет? Да. Если это в реалке произойдет? Что? Что, что мы делаем? будем делать? Нам даже если... не будет выходить на улицу! Ну, да ладно. Короче. Самое ужасное, то есть... Это Уже пять даже... минут идет наше видео, да. так долго. Короче, что, то есть, если, например, да. Да, если э, такое произойдет, то это будет, скорее всего, это будет, скорее всего, какой-то, поскольку, если э, ты знаешь, что твой близкий едет, например, в машине, его там может придавить гигантским осколком града или ударить молнией, когда это стоит нормой, я не знаю, как мы будем выживать. Я тоже не знаю. Тогда вот таких чудесных растений не будет. Там ничего не останется тогда. Что Есть хотя одна такая идейка, как дом, который погружается под землю во время ураганов, гроз и прочего. А девятый этаж тоже туда вмещается? Одноэтажный. Ну ладно. Ну хотя можно делать большую яму. На двухэтажную, например. Ну вот и ладно. А вот, например, на такие дома? Нет, слишком большой. Придется делать поменьше или побольше. Я имею в виду дома. Ну, хотя... Давай уже к теме. В общем. Я и говорю, я и говорю по теме. В общем. Говорят честно. Вот, например, Орган. Дом покажу под землю. Угу. Ну, вот по безопасности ну да, вроде. Но вдруг произойдет землетрясение или еще что-то в этом роде. И что он просто взорвется под землей. От толчков. Ну, может, да, взорваться. И как мы тогда будем жить? На улице тогда будем жить. Ты не понимаешь, ураганы. Смите, вас нафиг. Но если, например, люди окажутся... Есть такой... Ну, есть одна, конечно, идея, как выжить. Центр урагана. Центр урагана. Или глаз бури. Глаз Жень, вот ураган, гигантская воронка, да. а внутри есть такая дырка. Ага. И, и по-русски говоря, в эту дырку, если люди попадут в эту дырку посреди стен урагана, жизнь у них окажется, скажем прав... по правде, довольно-таки интересная. Ураган заточит их внутри себя и заставит двигаться вместе с собой. То есть вот так вот вперед, вперед, идешь от стены урагана, придется наблюдать за ураганом, насколько быстро надо будет. То есть, ты, это вот уже не скорее не знаю, не должно скорее всего Уже 8 минут у нас. Да ладно, это вас Ладно. Говоря по русски. Что мы будем делать? Если Зачем ты тогда смотришь? Если окажемся вот в этой вот середине урагана. Так. Мы же должны будем вечно идти вот так вот вперед, чтобы у вас... А если стена... мы не будем идти? А снесет стена урагана. Что ты ему показала? Так, ладно. Простите. Так, короче. То есть нам придется постоянно двигаться. Придется наблюдать. В конце концов, что вам сверху происходит? так идти, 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 пока не Но, то есть эти люди будут проходить те места, которые сам ураган уже разрушил. Вот разрушил. И будут искать, 10 минут уже. и будут искать, вот, любую еду, потому что ураган, возможно, не смел. То есть как мы будем жить? Угу. Это даже будет минимальный выбор, на ком, же, на ком же на ком, ну это ладно. Это еще самое маленькое, главное продолжить опыт. А теперь мы о чем будем говорить? Сейчас мы продолжим эту идею. Ураган же нас простудит. Вот мир. Ураганы же могут образоваться в тех местах, где, ну, так сказать, их обычно никогда не бывает. Ну а где их обычно не бывает? В городах. Ты представляешь, какие будут разрушения. Даже магазинов не будет. Все уничтожится ты не понимаешь, дома будут взлетать и врезаться в другие дома, и они будут позже падать и лететь в другие дома. Так что на реакции домино, только непонятно, как и куда все упадет. А, все понятно. Теперь мы о какой теме сейчас будем говорить? Теперь мы, например, поговорим о граде. Град это что такое? Откуда она берется? Нет, так, объясню. Это я могу объяснить. Про град я объяснить еще могу. Ладно. Только давай э, да. вот как-нибудь побыстрее там. Ладно, нам еще вулкан. Вон. Берется из того. Вода замораживается и превращается вот в такие вот частицы круглые града. Угу. Частицы. Ну как берет в эти частицы падают вниз градом. Но в то время, наверное, все будет сильнее, и ураганы, и дожди. Значит, и град будет сильнее. Представьте себе частицу града размером с булыжник.